А ситечко-то нашла? Ситечко-то нашла? А, ты сегодня большое ситечко взяла? Да. Ничего себе. Какое у тебя здоровенное ситечко сегодня. Если будут нам сегодня волны, я не пойду. Да, мы с утра с папой ходили, там волны были. Девочки Аня, Мария и Варя меня узнали, а вот Полина с Никитой не узнали. Из-за косичек? Ты, да? Угу. Хотя с маленького начинаем, потом с меня, потом с Алены, потом с тебя, потом с папы. Так, по возрасту. У Даньки такие волосы длинные. Идти не хочет. Не знаю, спроси у меня. А она его сейчас на плечи идет. У меня кепка где-то там сзади. Ты думаешь, она еще там? Там. Он сидит на ней. Он сидит на ней, ему очень удобно. Да мне без разницы. Что еще? Я до завтра, до 3 часов совершенно свободна. А давай какой-нибудь из этих косичек косички. Ни одной тучки сегодня на небе. Ни одного облачка. Мама, у меня уже это чёточка. Тут облазила. На сети. Пойдем сюда. Может, вот сюда? Да сюда они таскать начнут. Давай вот сюда, в тенечек. Смотри, как хорошо тут тенечек. Чё? Может, разденемся?
Как водичка? Не умеешь? Далеко? Нашей точке. А? Опять ты девкам глазки строишь? А где у нас ребенок? Отдыхает. А мой вообще видела, да? Да, я вижу. Тунеядец он сегодня у тебя. Он уже купаться домой хочет уже. Ага. Она еще трое суток. Не дал же мне закапать нос? Я хотів, щоб я вже справа пила. Мама, мы когда А я тебе говорила, не корми его. Он был бы легче. Что это он делает? Это я сняла. А? Это я сняла. Если вот у них, наверное, вот эти вот большие окна, с той стороны тоже есть. Вот это есть. Из торца тоже вот эти вот. Не, ну вот эти вот все с этой стороны, они все с видом на море. Потому что с этой стороны по-любому море видно. Поэтому они, наверное, и считаются комфортные с видом на море. Что, пошла плавать? Иди. А ты? Вот это унеси. А ты тоже будешь купаться?
Я уже накупала, что-то пока не очень тянет. Мам, или нельзя купаться? И круг еще надо взять. На, унеси это домой. Так, до дома с ума понесешь. Круг неси. Вы куда? Едь. Там. Полотенце повешаешь на улицу. Так ты еще пойдешь плавать? А что ты вылезла? Одной скучно плавать? Ждала меня? Со мной хочешь поплавать? А что ты не принесла круг? А, ты принесла? Это твой? А. Тебе Алена сказала подойти к ней. А? Здесь-то. Юрий, Южик. не трогай его. А? Видишь, охотиться побежал. Можно его не раздавил. Как ты?
Заберу с собой. Зачем мне солнце, Монако? Для чего, скажи мне? У нас отрывая кого твой взгляд. Ведь я Ты же знаешь прекрасно, что бесплатный бывает только в мышеловке.